Вернемся к проблеме стука руля при поворотах на месте, замечу. Потому как на ходу этот стук пропадает. И вот буквально проехал километр 300 к ближайшему магазину. И этот звук пропал при повороте руля. Но можно в другой день, когда мороз посильнее, километров 10 проехать, и все равно будет слышен приглушенный, но все-таки стук при повороте руля влево. Ну, вот такая вот чудосия. Причем, что читал на многих форумах, пишут, что лечится теплом, как ни странно.